Итак, Олег, скажите, пожалуйста, в общем-то, сейчас на трибунах становится тише, как в той песне, но в, в начале, по большому счету, зал рукоплескал вашей команде, поскольку она взяла инициативу в свои руки с первых минут, но все-таки вас не хватило на весь матч. Следили ли вы за тем, чтобы сценарий постоянно держать под вашим контролем игры? Или все-таки вы, вы понимали, что Кривбас это другой уровень. Мы все понимали прекрасно, Кривбас, но и никто не выходил сдаваться сразу заранее, поэтому как пытались, как могли, пытались поддерживать, оставаться в игре, но, к сожалению, не всегда все получалось. И просто досадные ошибки из-под кольца там не забивали ребята или такие необязательные потери. Но это все зависит, наверное, еще и от немножко возраста, поэтому может быть немножко не хватило. Да не может быть, скорее всего, немножко не хватило физических качеств каких-то. Мы не проводили, к сожалению, <соединенный> предсезонный сбор, <соединенный> <соединенный> поэтому у нас не хватило немножко до конца игры. Тем не менее желание вот или, э, как желание получить удовольствие от игры. Вот было в глазах у каждого вашего подопечного. Вот на этих людей надо деткам приходить, смотреть, и учиться у них, как они в эти нескромные года убиваются за мечом, падают, стараются, не щадят себя. Поэтому мы и, наверное, и заявились на этот кубок, чтобы наши, наша смена смотрела, как, как надо себя вести на площадке, отдаваться, быть преданным баскетболу и любить эту игру по-настоящему. Цель, цель команды просто проверить себя, свои какие-то ну, лок, какие локальные задачи вы решаете в этом турнире. Ну, во-первых, мы с удовольствием играем просто потому, что мы любим баскетбол. Просто потому, что мы хотим посмотреть, как мы выглядим. И я же говорю, самое основное это чтобы наши дети смотрели и учились свои. Здесь половина играла тренеров, которые тренируют сейчас детей. И вот они там сидели вместе с родителями и видели, и вместе хлопали. И теперь они знают, что это тренера не с улицы, не с базара там, а действительно они немножко разбираются в баскетболе. И поэтому я им всем очень благодарен. Им можно показывать какие-то тактики, там, но их не надо абсолютно настраивать на игру. Поверьте мне, сейчас в раздевалке очень жесткий разговор идет мужской. Потому что ну, у этих людей, в принципе, ну, Харченко или Савченко или Базилевский, у них они у них, ну, я не представляю, у них мысль в голове проиграть там или плохо сыграть, или не отдаваться. То есть их не надо настраивать на игру. Поэтому вот, вот такие у нас цели. Это говорит о том, что в, в Кривом Роге вы также будете относиться серьезно к, к каждому мгновению матча ответного, да? Да, других шансов, ну, тут даже не может быть вариантов. Точно так же выйдут сегодня, там немножко не так удачно сыграли там, пару игроков. Я думаю, что в Кривом Роге они гораздо добавят нам уверенности и очки, и защиту добавят. То есть будем бороться тут с этим составом, даже если я скажу успокойтесь, они меня прибьют и выгонят Славочки. Потому что это люди и профессионалы настоящие. Поэтому... Как вам удалось, ну вообще, как, как вообще появилась идея заявиться, или вам предложили заявиться в Кубок? Как? Сколько это, ну, ну есть же какой-то заявочный взнос, или вас, вас просто включили в состав Кубка, потому что нет, вы такая команда? Нет, мы тоже заплатили заявочный взнос. Здесь половина команды 40+, которые защищают честь Украины на чемпионатах Европы. И, ну я же говорю, основная, позыв, посыл, это просто люди, ну, хотят играть, и они... Не стремятся. Если есть такой шанс поиграть, почему нет? Они всегда готовы сражаться, поэтому только спасибо им. Команда Удавы – это ну, ситуативно собрались люди, или это команда, которая существует с какой-то определенной историей? Это команда, которая существует с десятилетней историей. Она по-разному называлась. Мы все время играем в чемпионате Киева, Лига Монстров. Мы играем. Три года уже четвертый вот будет в международной лиге любительской. Мы три подряд раза выигрывали эту лигу. Там играет Литва, Латвия, Беларусь, Россия и даже Швеция, по-моему, в этом году. Была Финляндия, была Польша. Поэтому эта команда с хорошей историей. Мы постоянно играем, участвуем во всех соревнованиях. А тут такая выдалась нагода сыграть в Кубке с лучшими командами Украины. Ну, тем не менее, вот, ну, по ветеранам понятно, они получают удовольствие от, игры, как бы проверить себя. А если, допустим, молодые игроки, которые как бы вот через такие матчи могут стать профессионалами или Почему нет? -ка? Обязательно. Послушайте, мы играем в Лиге Монстров. Ну, я могу привести пример. Просто в команде «Авангард» в прошлом году играло 4 или 5 игроков, которых взяли из Лиги Монстров, из любительской лиги. И сейчас они играют все в Суперлиге, кто меньше, кто больше. Конечно, могу. Маслюченко, Корчагин, Шумейко, Сережа, вылетела фамилия, играет в а У вас есть молодые ребята, которые... Конечно, есть. У нас самый молодой, 39 лет ему. У него еще все впереди, поэтому ему надо тренироваться или там 35, и у него еще все впереди. Но у нас есть там и Тарас Кметюк, и да, помоложе ребята, и, и, и Дима Гречкин, ну, всем под 40. Ну, и благодаря им вот такие растут в Лиге монстров ребята раскрываются, которые, о которых никто не слышал и никто не знал. Ну, хорошо, большое спасибо. Желаю удачи в Спасибо. Приходите к нам на игры, на Лигу монстров. При, приглашаю.